Привет, меня зовут Александр, и я расскажу вам о электрическом чайнике Norman AKL 332. Корпус чайника выполнен из прочного пластика. Круглая контактная группа, расположенная по центру, позволяет устанавливать чайник на базу в любом положении. Скрытая спираль спрятана под металлическим диском. Благодаря этому чайник будет легче мыть. Имеется отсек для шнура, позволяющий экономить место на кухне. Электрический чайник Norman AKL 332 имеет современный дизайн и будет отличным помощником в нагреве воды.